Сьогодні в центрі Києва буквально під носом у міліції ограбили елітний ювелірний бутик, украли по офіційним даним на 2 мільйони євро. Це маразм. Награбленное прятали в носки и в трусы. Они реально чувствовали безнаказанность. В момент ограбления они еще заказали себе пиццу. Говорит Украина. Так спокойно действовать в этой обстановке могли только одни люди. Это невероятно, друзья. Сегодня о 19:45 на канале Украина.